Какой ж я царь, да без кареты. Кот-пломбир, почини мне машину. Кот-пломбир, мастер на все лапы. Починим. Нажми на сканер и наведи его на машинку. Найди все неисправности, чтобы починить их. Нажми на картинку с любой неисправностью. Передвинь домкрат. Нажми на домкрат, чтобы поднять кузов и снять. Продолжай. Проведи пальцем вокруг болта, чтобы открутить его. Так держать. Отлично. Перенеси. Правильно. Чтобы установить новый. Молодец. Выбери болт. Что-то не так. Так держать. Отлично. Просто мур как получилось. Нажми на пистолет с пеной и проведи им из стороны в сторону. Замурчательно. Укажи, куда направить струю воды и смой мыльную пену. Целься водой в микробов, чтобы у тебя отлично получается. Нажми на фен и проведи им по двигателю, чтобы сдуть дым. Продолжай. Сними и перенеси сломанные шестеренки. Молодец. Перенеси. Не-а. Так держать. Перенеси к баку канистру того же цвета. Замурчательно. Мур. Молодец. Хвалю, молодец. Сразу видно, не машина, а царская колесница. С тобой так здорово работать вместе. Мур. Молодец. Не заводится машинка. Не едет. Посмотри, Котофей, что с ней случилось. Все исправим. Приступаем к работе. Нажми на пистолет с пеной и проведи им из стороны в сторону. Продолжай. Проведи щеткой по машине. Молодец. Укажи, куда направить струю воды и смой мыльную пену. Ура! Так держать. Правильно. Отлично. Замурчательно. Так держать. Ты молодец.
Молодец. Правильно. Продолжай. Замурчательно. Молодец. Так держать. Продолжай. Готово. Молодец. Благодарю тебя, котик-дружочек. Я могу снова отправиться в путь. Мы замурчательная команда. Дай 5. Замурчательная работа. Котик-пушистик, помоги, пожалуйста. Почини машину мою, чтобы снова ездила. Любая поломка коту-пломбиру по плечу. Ну или по зубам. Перетащи шланг и соедини. Нажми на насос несколько раз, чтобы накачать колесо. У тебя отлично получается. Нажми на фен и проведи им по радиатору, чтобы сдуть букашек и листья с него. Замурчательно. Нажми на пистолет с пеной и проведи им из стороны в сторону. Правильно. Укажи, куда ударить струей воды и смой пену с радиатора. Просто мур, как получилось. Молодец! Отлично! Да, попробуй еще раз. Продолжай. Правильно. Мур. Молодец. Ах, как я рада! Машина работает! Низкий поклон тебе, кот-пломбир! С тобой так здорово работать вместе. Ты молодец. Лишние звуки в машине не к добру. Сможешь починить ее? Любая поломка коту-пломбиру по плечу. Ну или по зубам. Молодец! Замурчательно! Так держать!
Правильно. Замурчательная работа. Отлично. Замурчательно. Ты молодец. Так держать. Продолжай. Отлично. Замурчательно. Правильно. Так держать. Отлично. Готово. Молодец. Ты смог восстановить машину! Мы премного благодарны! С тобой так здорово работать вместе. Дай 5. Готово. Молодец. Не заводится машинка. Не едет. Посмотри, Котофей, что с ней случилось. Долго только сказка сказывается, а машина быстро чинится. Нажми на шлифовальную машину и проведи ей по кузову, чтобы убрать всю ржавчину. Молодец! Выбери новый цвет и нажми на пистолет с краской. Проводи пистолетом по машине, чтобы покрасить ее. Просто мур как получилось. Замурчательно. Правильно. Мур. Молодец. Отлично. Молодец. Замурчательно. Правильно. Продолжай. Отлично. Молодец. У тебя отлично получается. Благодарю тебя, котик-дружочек. Я могу снова отправиться в путь.
Мы замурчательная команда. Дай 5. Ты молодец. Не едет машина. Посмотри, что за беда с ней? Любая поломка коту-пломбиру по плечу. Ну или по зубам. Правильно. Так держать. Отлично. Продолжай. Замурчательно. Молодец. Отлично. Ты молодец. Правильно. Замурчательно. Не сработало. Новая попытка. Продолжай. Отлично. Готово. Молодец. Молодец. Замурчательно. Просто мур как получилось. Ты смог восстановить машину. Мы премного благодарны. Ты молодец. Дай 5. Замурчательная работа.